Середина ноября 2020 года стала началом одного из сложнейших периодов в энергосистеме республики. При огромной изношенности электросетей потребление электричества в стране ежегодно возрастает в разы и дошло до критической отметки. Из-за большой загруженности сетей вечером 12 ноября на воздушной линии Ачгуара произошла авария, вследствие чего практически вся республика осталась без света. Тогда на время ремонтных работ был запрошен переток из России. Усилиями энергетиков электроснабжения было восстановлено через несколько часов. Тогда все снабжение Абхазии проходило по этой линии электроэнергии, она просто не выдерживала. И в силу своего состояния, эта линия, как нами не раз говорилось, да, это линия из прошлого века. Вот, ее можно сравнить с лоскутным одеялом, которое не раз где-то что-то ремонтировалось, связывалось. И даже в идеальном состоянии, если бы она у нас была, таких нагрузок она бы не выдерживала. Аварии на электросетях и подстанциях участились. Энергетикам пришлось принять решение, связанное с огромными неудобствами для населения. 15 ноября в Абхазии был введен график верных отключений. Свет выключали 3 раза в сутки по 2 часа. Однако такой режим действовал недолго. За 10 дней график отключений удалось сократить на 2 часа, затем еще на 4. Но все же были внеплановые отключения, связанные с авариями и перегрузом линий. Ответственность за перегруженность сетей возложили на владельцев майнинг-оборудования. В это же время вышло постановление правительства о мерах по регулированию деятельности по добыче криптовалют. Была создана рабочая группа, состоящая из сотрудников МВД, совместно с представителями районных учреждений энергосбыта. За все время рейдовых мероприятий силовиками было обесточено немалое количество криптоферм. Только за последнюю неделю они отключили и опломбировали энергоисточники 19 майнинговых ферм с аппаратами по добыче криптовалют почти в 7 тысяч единиц. Работа велась по всем направлениям, но надо вам сказать, что за все эти годы настолько это явление приняло серьезные и большие масштабы, что вот даже такая интенсивная работа, она, к сожалению, пока не привела нас к результату, чтобы мы могли сказать, что мы на 100% выявили и отключили всех незаконных потребителей. Мы предполагаем, что данным видом деятельности по территории Республики Абхазия занимаются люди, потребляющие порядка 100 мегаватт. 100, может быть, немножко выше. За весь этот период работы мы отработали где-то по 40 мегаваттам. После разрешения на деятельность по добыче криптовалют в Черноморэнерго стали обращаться предприниматели, чтобы официально зарегистрировать свою деятельность, но их оказалось немного. И в каждом договоре прописано, что в период пиковых нагрузок они свою деятельность приостанавливают. Постановление Кабинета министров в части временного запрета до 1 июня этого вида деятельности, это, видимо, как-то усиливает просто эту позицию. Да? По-хорошему это все проговорено и прописано с теми добросовестными людьми, повторюсь, которые хотят зарабатывать в рамках закона, в рамках допустимых мощностей. Порядка 30%, наверное, от тех, судя по тому, как мы видим, от тех, кто в целом занимается этим видом деятельности. Вся проблема сегодня как раз в тех людях, которые как занимались, так и занимаются этим нелегально. А сколько процентов таких людей? Но если этих 30, тех получается 70. Наверное, это не точные цифры, какая-то погрешность есть, но примерно так. После отключения майнинговых ферм были попытки повторного подключения, и не раз, однако они были пресечены. На сегодня майнинг официально запрещен до 1 июня 2021 года, согласно постановлению правительства. Позже, по словам Михаила Логова, в случае зарегистрированного бизнеса по добыче криптовалют в пределах допущенных мощностей, этот вид деятельности возможен без ущерба для энергосистемы. Вся проблема в тех, кто не хочет работать легально. И я часто думаю вот по этому поводу, как было бы неплохо, если бы этот вид деятельности вот сегодня начинал осуществляться. Как все это можно было бы сделать разумно. Вы знаете, что среди этих людей тоже есть люди, которые, помимо того, что они занимаются этим видом деятельности, у них есть государственное мышление в этом плане. Они понимают все сложности, все проблемы, есть какой-то мировой опыт.
Я ни в коей мере не хочу, чтобы наши граждане, наши люди думали, что вся проблема из-за тех, кто занимается майнингом. Да? Вся проблема из-за тех, и не только майнеров, из-за тех физических лиц, которые по 3 фазы держат там, по домам, да, и оплатить не хотят за свет, в то время как пенсионеры платят. Проблема в тех, кто незаконно потребляет нашу энергию. Обесточивание криптоферм помогло достичь положительных результатов и сократить график веерных отключений до минимума. Казалось бы, ситуация стала стабильной, но произошло событие, из-за которого большая часть столицы осталась без света на долгие 8 дней. Рано утром 5 декабря из-за возгорания кабеля на подстанции Сухум-1 произошел пожар, в результате чего сгорело 16 отходящих фидеров, 2 секционных и 4 вводные ячейки. Как говорят специалисты, аварии такого масштаба не было несколько десятилетий, даже никогда. На ее ликвидацию были брошены все силы. Ремонтники практически не покидали территорию, на которой произошла авария. Где-то к 6 часам, наверное, прямо там на месте уже были все люди, которые начали, ну, буквально без подготовки, заниматься последствиями этой аварии. Люди получали свет, вот невозможно было выработать какой-то определенный график. Исходя из возможностей подстанции Сухум-2, которая работала в полноценном режиме, и частично восстановленной наполовину подстанции Сухум-1, вот эти все нагрузки были распределены по потребителям обеих станций. Поэтому вот где она начинала превышать допустимые нормы, там свет отключался. Если бы мы это не контролировали, была угроза того, что мы сделали по аварийной схеме, что опять полетит, и тогда без света опять это количество людей оставалось бы постоянно. И неизвестно, когда мы смогли бы все это восстановить. К счастью, часть оборудования подстанции уже находилась на складе Черноморэнерго. Дело в том, что этот объект находился в списке объектов, подлежащих ремонту по российской инвестпрограмме. Это позволило оперативно перевести оборудование. И вот представьте, что творилось, что происходило, да, в первые часы, в первый день работы фактически полностью. Часть людей выносила, резала и выносила старое оборудование. Параллельно мы перевезли оперативно на территорию подстанции и начинали монтировать. Параллельно с тем, что выносят старое, идет монтаж нового, чтобы быстрее людям хоть какой-то свет подать. При этом вторая часть оборудования, которая должна была прийти, без нее невозможно было бы сделать то, что мы имеем уже сегодня. Вот только что перед вашим приходом я подписал приказ о том, что ограничения, как вы знаете, ранее мы сняли ограничения по Абхазии, сегодня мы сняли ограничения по городу Сухум. Посмотрели вчерашние вечерние нагрузки. Вот без второй части оборудования невозможно было бы это сделать. Надо отдать должное тем, кто занимался доставкой этого оборудования. Российским коллегам сказать огромное спасибо. Оборудование было доставлено оперативно. Первые 3 суток наши ребята практически не отдыхали. Были задействованы все необходимые службы. И вот реально, да, за такие короткие сроки я не думаю, что где-то кто-то смог бы провести вот такой объем работы. Буквально за сутки электрики демонтировали сгоревшее оборудование и стали устанавливать новое. В кратчайшие сроки смогли восстановить подачу электроэнергии в большинство районов столицы. Спасибо, В первый же день была создана комиссия, которая занимается изучением этого вопроса. Там может быть несколько причин. Предварительная версия – это нагрузки, но опять-таки повторюсь, что всю информацию мы дадим по результатам работы этой комиссии. Сейчас перед Черноморэнерго стоит другая задача. В связи с этой аварией, помимо инвестоборудования, был использован небольшой резерв материалов, который был создан на складе для повседневной работы. Склад был и сегодня у нас абсолютно пустой. Сейчас мы принимаем меры. Вот сегодня, я надеюсь, что подтвердят нам банковский кредит.
чтобы быстрее пополнить вот этот необходимый, хотя бы минимально пополнить аварийный запас. И исходя из такой ситуации, любая маломальская авария сегодня влечет для нас большие риски. Поэтому мы сегодня очень будем, ограничения сняты, веерные, я хочу это уточнить, и я очень надеюсь, я почти уверен, что их уже не будет, что мы к ним не вернемся. Переток электричества из России был осуществлен вечером 11 декабря. Да, и тебе придет, и все будет. Включаем. Что случилось? Получил напряжение? Ну, все. Это была очень сложная, очень непростая работа. Если переток на период ремонтных работ на Ингургесе он был запланирован изначально, то у нас, а мы этот вопрос ставили буквально с конца сентября месяца, что у нас в силу повышенных нагрузок, повышенного потребления на протяжении всего года дефицит возникнет еще в начале ноября. Как и получилось. Мы фактически выработали не 40 в этом году процентов, а под 80. И если бы сегодня мы не получили переток, повторю, для этого была проведена очень серьезная работа на уровне министерств, ведомств. Наши специалисты выезжали в Москву, на Ингургесе проговаривали какие-то вещи. То вот этот промежуток с конца декабря до 20 января у нас просто не было бы источника энергии. Ну и сами можете себе представить, какие последствия это все вызвало бы. Сегодня перед Черноморэнерго стоят сложные задачи по завершению всех работ, связанных с инвестпрограммой. Что касается линии Ачгуарат, на которой часто происходят аварии, сейчас нагрузка на нее снижена. Однако в инвестпрограмму эта линия не заложена. Министерство экономики запросило у нас дефектный акт, запросило у нас то, что необходимо для ее ремонта. Есть два варианта. Один вариант – это замена линий, ну и кое-какой ремонт частичный, он обойдется порядка 100 миллионов рублей. Второй вариант – это практически полная реконструкция от 180 до 200 миллионов рублей. Впереди ремонтные работы на Ингургэс, которые начнутся не с 1 февраля следующего года, как планировалось, а раньше, с 20 января, по просьбе абхазской стороны. В начале мая они будут завершены. Уровень воды на сегодняшний день на плотине достиг критической отметки – 438 метров. На это влияет нагрузка, погодные условия и аварии на подстанциях. В Абхазию недавно приезжали специалисты из России. Их задачей было определить минимальную сумму и виды работ, которые смогут привести энергосистему в нормальное состояние. По подсчетам, все это будет стоить порядка 3 миллиардов 700 миллионов рублей. Сумма сопоставимая с нашими доходами государственного бюджета. Вот можете себе представить, да? Но тем не менее, я считаю, и все мои коллеги, я могу за них смело это сказать, мы будем и должны сделать все от нас зависящее. Поддержка руководства, она видна, она есть, и понимание проблем энергетики есть, чтобы сохранить энергетику, абхазскую энергетику. Временный переток из России стабилизировал энергосистему в республике, но это не значит, что мы не должны платить за нее, предупреждают энергетики и вновь обращаются к населению республики беречь электричество. Гугу Савардания, Алексея Гухава, Абхазское телевидение.